поехали. Аппаратище, конечно, это вообще аппаратище. Ладно, мотаем. Thank you, bro. Он прекрасен. Воняет то ли тормоза, то ли резина. Если что, мы где-то под Абхазией катаемся, точнее в Абхазии. Так что все нормально, не переживайте. Офигеть. Это поехал какой-то челленджер заряженный, джиксер и Tesla Plate. Tesla просто как пылесос пронеслась, всю пыль подняла. Короче, тут приехал какой-то клуб пикапов, исключительно двухдверных. И один поехал погоняться с GT3. Чего? На ростовских часах 2:30, а по местному времени час вперед, 3:30. Я, честное слово, я пытался уснуть, но я вообще не мог. Внутри вот это ощущение детской радости, как будто ты вот быстрее бы утро, быстрее бы проснулся, чтобы поиграть в лего, которое ты с вечера собрал. Но я не мог уснуть из-за того, что знал, что на парковке стоит вот это чудовище. Неплохая, да, тенденция? Из эпизода в эпизод разный 911. Дай бог такой тенденции дорасти и до своего 911. Я честно не знаю, что может быть прекрасней в 23-24 году GT3 RS, обычный GT3 и новая M2. Это прям мои фавориты. Прям такая детская радость. Чао. Что за она вообще на керамике? Посмотри. О, порядочек на желтых суппортах. В прошлых эпизодах самый первый GT3, который я снимал, это был GT3 Abasa. Он был на красных суппортах, на железных. Это чуть другая машина по комплектации. Ну и чуть-чуть тонированная, это я осуждаю. Короче, ковшик. Я сейчас покажу, как я в нем смотрюсь. Почти 2-метровый дядька. Но он настроен чуть-чуть высоковато. Не под меня. Но это можно исправить, но это просто нужно его открутить, и чтобы поменять положение под меня. 4-точечные широты на районе. Все как положено. Напомню, что у него 4-литровый, оппозитный, настоящий, без всяких турбин, высокооборотистый двигатель. 9000 оборотов крутится он. Вот так при покупке машины с ковшами
В комплекте 4-точечные ремни, если вдруг вы хотите по треку погонять. Ну и для общего гоночного комфорта, короче. Багажник идеально под мой кейс. Вот, в общем, о чем я говорил, что мне сидеть классно, но высоковато. То есть можно его настроить ниже, будет вообще идеально. И внимание, с моим ростом все дырки под ремни, вот, пожалуйста, где он? Ляпс. Все супер. Это круто. Что большим людям здесь комфортно. Намного комфортнее, чем в других спортивных машинах, типа там Ламбо, Феррари. Сильно просторнее машина. Это круто, в моем случае. Ой-ой-ой. Ой. У нее вот эта тема. Нету автоматной движухи, что ты включаешь передачу, и она уже катится. Она как М-ка. Подгазовывает еще. Те, кто ездит на ДКТ, поймут, о чем я. Просто идеал. Просто идеал. Алло. Шимфота, ты спишь? Нет. Че, поедем рассвет встречать, брат? Ну да, что, варианты есть. Я уже выехал. Ты готов? А, нихуя себе. Ну, это 10-15 минут не надо. Ну все, давай, как раз доеду до тебя. Давай. Блин, я думал, он на механике. Ты что, с ума сошел? Нет на механике. Ну кто в Дубае купил себе на механике в GT3? Кто-нибудь бы купил. Ну кто-нибудь. Я бы купил. Ну понятно. Ты не катался, да, никогда? Нет. А на каких ты вообще 992 катался? Слушай, 992 я не могу похвастаться чем-то особенным. Ну, братик. Ну у меня, если честно, сейчас тоже первый опыт за рулем. На пассажирке я много катался. И на треке. Я же больше, видишь, по классике. Ну ты да. Короче, у него всего лишь 3 режима. Нормал, спорт и трек. В треке он типа отключает тебе сразу стабу. Короче, и вся разница. Нету никакого там, никакой экзотики. Еще смотри, прикольная тема. У него есть аэркапы, ну как у большинства Да. пошиков. На морде. На морде, да. Ты его так включаешь, переезжаешь, а потом он тебе предлагает сохранить эту точку, чтобы в следующий раз не нажимать кнопку, понял? Да. Типа он локацию запоминает и автоматом по ее поднимет. локации? Да, прикинь. Офигеть. Но я говорю, нет, не надо. Но А прикольная тема. опускает он сам или нет? Вот сейчас ты обратно Не, он, опустишь. если я разгонюсь, он с какого-то определенного лимита скорости опускает. Прикольно. То есть на нем нельзя ехать долго и Да. быстро. Ну, на любых аэркапах-то. Ну да. Хорош. Хорош. 9000 оборотов, братик. Это взрослая школа, это тебе не средняя. Иногда у меня из окна, я там слышу, что-то едет, кажется, мотоцикл. Да, он Потом щелкает, смотришь, а пиздец. это GT3. Смотри, короче, когда включаешь механику, у него вот здесь появляются индикаторы. Мгм. Ну, типа как там на руле ВМ, как в Да, Формуле да. 1, они, короче, разгораются. Видишь? И типа, когда синяя, надо переключать. Ага. Спортсменка она, брат, спортсмен. Кстати, с завода идет на кайловерах. На настраиваемой подвеске. То есть его можно плюхнуть, братик. Плюхнуть. Нормально. Лоудейли, короче. Лоудейли, да. Ну и очень сильно чувствуется то, что у тебя на морде вообще ничего нет. Мгм. Ты чувствуешь, что ты вот на такой какой-то на тяжести ты Вокруг сидишь. своей Да, оси, да, да, вот короче. это прям чувствуется реально. То есть она не М2. Поведение машин абсолютно разное. Реально Мотоцикл. мотоцикл. На каждый день. Как вот? Мне кажется, Мне? вообще Да, норм. вообще норм. Как Отвечаю, домой сел. У меня нету каких-то ежедневных дел, чтобы куда-то ездить, даже Ну там да. в Ростове, здесь. Но те мои дела и мои потребности, типа там съездить на хоккей, куда-то съездить поснимать, она бы закрыла. То есть клюшка бы влезла. Клюшка в салон влезла бы точно. Брат, мы на Берлинете с Азизом ездили на хоккей с 2 хоккейными сумками и с 3 или с 4 клюшками.
сенсора, электро, всего этого, кнопки еще есть. Хотя уверен, в рестайлинге уже не будет вот этого тахометра, будет уже как в Тайкане, просто монолитный экран. Я вообще не представляю, что такое GT3 RS в плане именно ехать на ней в нагрузку. Ну да. То есть, понятно, вот так просто катиться, разницы не будет вообще. И там 0-100 ускориться, разницы не будет вообще. Но именно вот, как сказать, ну, короче, нагрузить его, Да. это будет вообще. Так, пацаны, легкое обновление. То, что я там умничал, что ковш надо перекручивать, но я был прям в этом уверен. Оказалось, все сильно проще. Ёп, моё, я езжу, мучаюсь. Все, теперь я в полу. Привет. Это не мой Porsche, можешь ко мне не подкатывать. Ай, ласково какой. Посмотри, я как удобно теперь сижу. Посмотри, насколько это тут открытие, да. офигенно. Пипец я недооценил, я думал тут механически. Все, понял, спорт же. В смысле, чтобы ты понимал, мне ближе надо двигаться. Блин, ну вообще кайф. Ну, Офигеть, как ты вот удобно, сейчас прям даже посмотри. видно, что ты сидишь ну, прям по-правильному. Ну, посмотри, даже в шлеме можно ехать. Да, это тебе не ламбо. Ты понимаешь? Посмотри, даже руль хочется ниже. Все для людей. Вак. У нас пятихатка сил, ну чуть больше. Да. У него 650. Но у нас и масса, веса, да. но у нас аэродинамика, которая нам мешает еще ехать. Мы выскочили вот в такую красоту красивейшую. Я думал поймать закат, но что-то мы выехали в горы. Здесь тучи, но это даже круче. Свет, по идее, должен быть супер мягкий. Вот прям то, что нужно для кадра с тачкой. Сейчас чуть-чуть про оборудование. Покажи, на что фоткаешь. На малышку, вот на эту вот, моя любимая. Она пленочная? Нет, Как называется? Sony RX100 MK5. МК5, типа это 5-й рестайлинг? Ну, типа 5-я версия, да. Всё, понял. Без рестайлинга. Все, понял. Она маленькая, компактная, в карман влезает, всегда со мной. Короче, блин, Но самая... это не новая, да, машина? Ой, машина? Новая 7, а это 5, она старая. Ну, чем старее, тем круче же. За счет того, что у нее вспышка на голове, можно прям супер атмосферные фотки делать. Так, ну фоткай. Ну что, можно их снимать? Не, снимать нельзя, просто поговорить, посмотреть.
Так, короче, мы все равно это сделаем. Можно, походу. Короче, мы на автодроме тут с Давидом что по тачкам, неожиданно. Сейчас, короче, брат, я буду разворачиваться медленно, Да. а ты зум выкрути, Брат, понял? пацаны, если у меня не получится... Бля, Виталик, ты даже не представляешь, кому ты это поручаешь, бля. Короче, там стоят в камуфляжные рестовые 911. Они справа. Это вот это же, да, брат? Я просто Да в не- Порше не особо... Право поворачивай, снимай, а я Ладно, типа ладно. еду паркуюсь, понял? Да, вот они. Вот они. Вот они. Вот они. Фокус сейчас прыгает. Все, выкрути прям до конца. Вот. Все. Это, скорее всего, просто карерки какие-нибудь. Но, как мы видим, они убрали с переднего бампера поворотники. Скорее всего, они уже в фарах. Понял? То, что было в бампере, уже этого нету. Брат, я первый раз в камеру в руках держу. Если будут предъявлять, мы просто скажем, что это я снимал. Ладно, давай я сейчас резко, короче, поеду, а ты вправо еще раз. На самом деле там ничего не понятно. Видно, что задний фонарь другой. Вот эти вот нижние штуки боковые, они длиннее стали. Не, брат, он уже, смотри, смотрит что-то с камерой, так что не поворот. По оптике есть легкие изменения. Давай, пристегни, чтобы он не мешал. Что ждем? Ты ждешь, брат? Я? Нет, брат. Я знаю, а Ниву ждал бы. Вот Ниву и... Вот если бы Нива в камуфляже вот так Брат, я проехала. БМВшник. А, реально? Да. Все. Ну что, вот оно. Идеальное утро. Начинается, естественно, с завтрака. Привет, брат. Доброе утро. Доброе утро, брат. Ты что, решил влиться в общество? Да, я теперь здесь свой. Ты выбрал быть как все? Да, мне за это ID скоро должны дать. Ну что вы, готовы к пикнику, Алина? Да. Алина просто нас отвезет и уедет. Готова к пикнику. Готовность номер один. Да. Все начали со мной здороваться, потому что все меня, наверное, воспринимают как трамплин для карьерного роста. Но они не понимают, что я волк в овечьей шкуре. А со мной и так все здоровались. Не, ну ты просто чуть-чуть вызываешь внимание и все. И эмоции. Сколько стоил твой костюм, расскажи? 150 дирхам. Я его сбил до 130, мы поторговались. Восток дело тонкое. Ну и как, прохладно в нем реально? Не, в нем на самом деле обалденно. Да? Ты идешь, тебе очень свежо. Я понимаю, что он не из самой лучшей ткани, которые носят именно достопочтеннейшие, достопочтенные Ну, понятно, там, я думаю, премиальная есть какая-нибудь. Ну что, приятного, брат. Всем нам. Сегодня мы увидим самое большое количество эксклюзивных машин в одном кадре. Что-то там какое-то рекордное количество. В этом году именно? Да. Реально? А это будет 3-й год подряд, как проходит пикник. Первый Мы там будем пропустили. 2-й. А? Первый пропустили. Первый пропустили, да. It's two? Yeah. Let's go, bro. Hello. Thank you. Всем привет ватсапским подписчикам. Эдгар, короче, сторисы снимает чисто WhatsApp. Исключительно. Ему VPN лень включать. Блин, я надеюсь, сегодня будет GT3 RS. Кайф прям с ним сфоткаться. Ау, как красиво. Рамку сделали, арку сделали. Въезд, Pirelli, спонсор. Порядочно. Это просто рай. Я не знаю, это такой восторг. Такое количество машин. Ну, некоторые, конечно, я уже видел и в том году на пикнике, и в целом в этом городе. Но это прям топ. Кайф себе такую Мазду роторную. Как она работает, приятно. Ну что, только
только утро, еще все заезжают, а уже посмотри, какой объем машин. Да, 12, В том году такого не было. да, ну тебе виднее. Просто это нереально. Ну, либо они, конечно, парк урезали, и он не такой большой, но мне кажется, все то же самое. Брат, ну наша задача на сегодня выделить топ-10 тачек, типа Погнали. этого мероприятия. Погнали, да. Мы пока что сейчас прицеливаемся, присматриваемся. Осматриваемся. Да, типа там такие, о, вот это неплохо. О, вот эта тачка с фильма «Час пик», кто помнит? Крис Такер на ней флексил. Корвет? Ну да. Так, а вот это вот кто скажет? Уровень? Стиль или не стиль? Таня Ломакин опять подъехал. Не, реально такие были ГТР? Я не знаю, напишите в комментах. Или это типа переделаны в этот кузов полностью все от ГТР? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Братан, это кольцевая ламба, я не помню, как она называется, на V12. У нее такой звук, просто космос. Я на такой только в Форзе катался. Кто в Форзу играет, по-любому знает, что там недавно, ну как недавно, относительно недавно добавили такую машину. Это вообще сумасшествие. Как она валяется на этой траве. Посмотрите, где у нее фары. It's true love. Ooh, I should be running. Ooh, you keep me coming for you. Колеса на центр гайки. Все как положено. Грубо говоря, миллиардер в мире миллиардеров. Только он богаче всех. Не, брат, ну это не чья-то машина. Палатка Ламборгини же. Просто ошалеть. Фарки такие аккуратные, маленькие. Каждая деталечка, все красиво. Выхлоп, диффузор, туманочка. Офигеть. Это вообще несусветный раз. Короче, Эдгар, ну, он такой пацан, ну, городской, деревенский, с Каневской. И у него в приоритете тачки это тонированный гелик. Если 911, то Turbo S. Я говорю, Конечно. братан, какой Turbo S вообще? Когда есть вот такая машина. Вот, братан, Она от это светофора до гэт. светофора ее накажет. Оставь эти светофорные гонки. Ой-ой-ой, она еще и такая матовая, сатиновая какая-то. Очень красиво. Очень. Просто лучшая машина. Вот с ней я сегодня по-любому сфоткаю. У меня по-любому такая когда-нибудь будет. Вот эти 4 точки, это типа дешманская фара. То есть круче, когда у тебя там такие полосочки светятся. Ты спрашивал про полицейские тачки? Смотри, новый Lotus и Ram TRX полицейский. Пойдем посмотрим. Вот это стиль, вот это я понимаю. Номер с 2 цифрами. Беленький, весь на огоньках. Hello, boss. How are you? I'm good, man. You alright? Yeah, Yeah, thank what do you. you think? Police cars, huh? Nice car. Hey, police, what's up? Но это Monza SP1. Это типа спидстер, как у Porsche, без лобового. Вот тут чехол снимается для пассажира, можно, ну, место, короче, есть. Ну, это прям произведение искусства. Это чисто мужская машина. Почему? Ты только один на ней Нет, ездишь. там снимается чехол, там второе место есть. Да, Всё равно конечно. мужская. Ой, какая кожа. Винтажно, красивая. Все у тебя под рукой. На такой по Ростову дать, это ж вообще. Так, тут какая-то гоночная дрифтовая команда выставилась. Или просто кто-то свои тачки привез. RCF или просто Lexus RC. На кевларовом обвесе полностью. Все порядочно собрано. Сливушка 14 или... Ну да, вроде 14 кузов. Боевая на широком колесе. О, это мечта первокурсника Виталика, который ездил на Поло. Все, кто ездил на Поло, они мечтали либо о GTI, хэтчбеке, либо о Golf R.
Но это какая-то прям злая кольцевая машина на сликах. Тут, конечно, от пола одно название. Злобно выглядит, но... Мой брат, короче, я не знаю почему. У меня, младший брат Илюша. Он, кстати, делает субтитры на эпизоды. Он знает английский, в школе учит его вроде как. И помогает мне делать субтитры. И он что-то пипец как фанатеет по Астон Мартинам. Мы с ним когда Форзу играем на Xbox, он все время, в последнее время на Астон Мартинах катается. Вот, братан, для тебя снимаю. Вот эта морда из старых Астон Мартинов самая приятная. И она на V12. И вообще круто, что такая маленькая тачка на V12. Это Vantage S. Это опять же Виталик первокурсник, а это вообще уже 8-й R. Я бы даже сейчас на таком с кайфом ездил. Нереально сбалансированная машина. Очень красиво и круто выглядит. Да, она не дрифтящая, да, она там не супер быстрая, но так на каждый день, мне кажется, то, что надо. Да, разброс машин бешеный, но все реально отборные. В этом году очень много стоковых обычных машин не допустили, не аккредитовали. Они прям выставляли, напомню, что это организаторы Flat 12, это кафе и в целом братья, которые сделали свое пространство для машин, для людей, которые любят тачки, чтобы просто вот так вот собираться друзьями на тачках, где-то посидеть, то, о чем мы мечтаем. И это настолько сильно разрослось, что прям превратилось в какую-то местную автодвижуху. Вот, и они выставляли, что типа стоковые обычные городские машины мы не будем допускать. Хотя здесь их много, но типа прям реально обычных нету. Так, у этого точно есть фанаты. Это же с «Угнать за 60 секунд». Как ее звали? Я уже забыл. Блин, моя хорошая, какая ты все-таки красивая машина. Просто идеальный кузов. Идеально все, блин. 911, конечно, крутой, но это в сердце навсегда. Голубая, на золотых колесах, на керамике, на каком-то самодельном пороге, на карбоновых ужасных ручках. О, Господи! Что у тебя с задними фонарями? Да уж. Мои соболезнования тебе. Ой-ой-ой, сколько тут подоконников у нее. Какой кошмар. Блин, это же колхоз. Как можно испортить? Ой, да уж. Это фонари а-ля GTS. GTS M4. Чё? Да, согласен. Она в топ-10 войдет, брат, но тут фонари задние. Ой-ой-ой, а что с салоном? Ё-моё. Короче, там отсвечивает. В Бухаресте как будто там цыгане рыганули на этот салон. Синяя подушка безопасности и красный карбон. Ё-моё, как же тебе не повезло, к кому ты попала. Посмотри на эти фонари. Срочно ее в Каневскую. Он двигается only с саксофоном и слушает классическое кассетное радио. Вау, круто. Стилек. ГТРов очень много. Я, честно, в них не супер шарю. Мне в прошлый раз писали, что там какой-то оливковый ГТР, это типа очень редкий. Я, честно, в них не шарю.
Сидят чуваки, Виталик, он вдали, понял? Да. Они все на меня палят, и все мне кивают головой. Реально? Да отвечаю. Да не, ну ты выдумываешь. Не, ну что я тебе рассказывал? Да, выдумываешь. Просто они знают, что у меня 2 своих вышки и 3 своих бизнеса. Брат, у тебя костюм с с входа в метро за 150 дирхам. Они это видят тоже. Я простой человек. Да Если оставь, брат. я шейх, я с народом. Блин, вот это топ. Почему мы не взяли с собой вот так? Блин, в следующем году по-любому заработаю на машину, которую сюда аккредитуют. Да. И мы вот так приедем, кинем и будем чилить везде. Так ты работать должен, чильщик. Не, ну и чилить, Работай, и снимать. Почилили, поснимали. Вот эту машину я видел на фестивале Porsche. Я не знаю, что это за версия, честно. Если кто-то шарит, что это такое, расскажите. Это Carrera GT, но я не знаю, что это, честно. Даже умничать не хочу. Она на каких-то дисках с каким-то спойлером, с какими-то надписями. Полирнуть бы ее, конечно. Как это, блядь, не прикольно, столько. Цвет очень красивый. Занзибар. БМВшники поймут. Ё-моё, что я увидел вообще? Вы сейчас офигеете. Я сейчас впервые вживую вижу Project One Mercedes, который, по-моему, на сегодняшний день самый быстрый на Нюрбургринге и у которого формульный мотор. Машина с настоящим формульным мотором. В смысле, вот это W16, это так, чисто пусть будет. Хуэра, вот он. Еще и с ливреей со звездами, но это вообще. Это мы точно в топ-10 засунем. Прикинь, что за тачка. Офигеть. Просто офигеть. Вот это у нее открывается, закрывается, спойлер выезжает. Руль как в формуле. А вот такой Black Series, это MGGT Black Series, вот он в таком цвете официально доступен только если ты владелец Project One. То есть у перекупов такой можно купить, но он будет стоить сильно дороже. А официально такой Black Series ты можешь купить только если ты владелец Project One, потому что вот у них ливреи одинаковые. Это все звезды, которые нарисованы вручную. Точно такая же история и у Bugatti. Купить Diva ты можешь только если ты владелец какой-то другой Bugatti. Широна или Вейрона. Там же мотор F1? Да, да. Ну какого-то 16-го года там. Гибридный, все, да. Да. Так они прячутся, спойлер прячется, и она еще поднимается, Жопа, опускается. лиман, впуск F1, Да. руль F1. Просто. Сидухи у нее не настраиваются, понял? Только педали и руль. Это как космос какой-то. Да, это космос. Жесть. Гиперкар еще самый опускается настоящий. вниз. Да. Да, Извините, пожалуйста. да. Я ваш фанат большой. Привет, спасибо большое. Очень рад. Спасибо. Можешь фотографировать? Конечно, давай. Ну, такая ламба тоже имеет место быть. Блин, вообще, спасибо этой жизни, что есть возможность видеть такие машины, слышать такие машины, потому что, скорее всего, скоро они будут в большинстве случаев бесшумные. Но, блин, вот такие тачки увидеть вживую, это просто спасибо большое. Это Сиан Lamborghini. Скорее всего, он на V12, но ничего про него не могу сказать. Руль старый, как на Авентадоре. Это все, что я заметил. Выглядит злобно, но как-то вот эти вот зазорчики не очень злобно выглядят. А я корвет, вот этот корвет слепой, блин, очень нравится. Еще и валяющийся. Че говоришь? Да я не понимаю эти машины, брат. Это вот твоя тема. дергай. Гелик тонирован, вот это вот. Пропустил вот эту ламбу. Это ж типа Huracan для бездорожий. Стирато, как 911 Дакар, только ламба. На дополнительных фонарях, с багажником, на каких-то расширениях, на прикольных подкрыльничках, чтобы камни не побили кузов. Прикольно на такой погонять, реально по пылюке, по щебеночке. Что-то в этом есть. Но 911 Дакар мне нравится больше.
Ширончик, 89 номер. Hello. Сколько она стоит? Миллионов 10, 8? Блин, я не помню. Не, она $1 2 000 000, по-моему, стоит. Дива в 10 стоит, что-то такое. Чисто кум-то Дубай. Эдгар говорит, можешь меня снять со стороны? Даже, подожди. Стой, подожди. Смотри, идут чисто Аль-Мактум. Просвечивается. Наверное, все-таки за 150 дирхам, брат. Имеет свои особенности. А ну, отстань на камеру, видно? Не хочу, брат. Встань. Не хочу. Да ну встань. Не хочу. Ну, просто так же проходочку сделай. На солнце только. Ну, вообще не видно на камере, нет? Ничего не просвечивается. Это на айфоне только видно, так не видно. Ассаляму алейкум. Это 430-я афера, брат. Брат, в каком парке ты вот так еще посидишь на лавочке? Это еще и Скудерия, брат. Бешеная версия. Кайф. Land Cruiser. У них прям какая-то мода на этих крузаках старых. Паршак. Ее бы полирнуть, правда. Пипец, она матовая, морда у нее, посмотри. Она вся матовая. Жесть. Макларен. Макларен. Привет, чисто Алина. Скажи. Алина, привет. 720. Так, по-моему, это Lambo Countach. Оригинал или нет, я не знаю. Выглядит очень круто. OZ Racing. Колеса. Очень маленький. Он ниже, чем моя колено. Что по оригинальности, не знаю, еще он праворульный. Не знаю, с чем связано. Может, он типа английский или японский, что вряд ли. Какой у меня теперь подгон есть. Так нормально или дальше? Это, короче, майка ХК Сочи. Все знают, что я Сочи люблю. Это мой второй дом. Я люблю А Максима. еще мой друг, вратарь ХК Сочи. И он мне подогнал футболку чисто, чтобы вот так вот двигаться. Он говорит, давай сделаем, а? Покажи. Че покажи? Вот, и Макса нашел. Вот Макс. Макс с нами. Он говорит, давай я тебе сделаю с твоей фамилией. Я говорю, нет, брат, давай с твоей, чтобы я ходил и гордился, что у меня друг вратарь ХК Сочи. Так что, Макс, спасибо тебе. Спасибо, Макс. Спасибо центру за это. Солнце садится, все потихоньку выкатываются уже. Жалко, что это проходит всего лишь один день. Если бы это было 2-3, хотя бы 2, было бы, мне кажется, прям вообще насыщенно. Но с другой стороны, это такой формат прям пикника, типа просто легкая сходка, просто масштабная. Выделить топ-10, мне кажется, сложно. Слишком много крутых тачек. Но из того, что реально удивило, это Project One, Mercedes. Я его видел первый раз в жизни. Вот это Lambo. Я напишу, как она называется, потому что я не помню. Ну и, конечно же, мой топ-1 это GT3 RS. Это прям мечта, не знаю, прям так душу греет эта машина. Ну и Dakar привлекательный. Но он просто стоит столько же, сколько GT3 RS, поэтому есть к чему стремиться.
Ну что, по классике настало время рассказать о моих друзьях из CCD Planet. В последнее время парни очень много работают над тем, чтобы создать автодвижуху на своих серверах. Добавляют кучу всяких фич. Ну а кто не знает про этот проект, сейчас немного расскажу. Если коротко, то ты можешь зайти поиграть с друзьями, найти новых друзей, и вам там точно будет что обсудить. Ведь все мы любим тачки, а там их на любой вкус. Можете раздать боком, пошашковать, заехать по прямой. Все что угодно, и все это на CCD Planet. На проекте сформирован топовый автопарк, который сможет удовлетворить интересы любого автолюбителя. Каждый автомобиль можно настроить индивидуально под свои задачи. Многие уже знакомы с этим замечательным проектом, поэтому самое время и вам залететь на сервер. Проект создавался с душой, поэтому я уверен, что эти ребята точно смогут развлечь вас в эти жаркие дни. А также для моих зрителей доступен промокод с приятными бонусами, которые помогут вам на старте. Игру можно скачать по ссылке в описании, там же будет промокод и инструкция по активации. Наслаждайтесь. Мы тут на ход ноги заказали. Покажи, брат. Pimps my right. Да, охладиться. По-моему, чуть-чуть борщинули с количеством. Выбирай, какой хочешь. Любой бери. А что тут есть? Мы не знаем. Мы не знаем. Я хочу клубничку. Вот. Трубочка тут. Бери. Пожалуйста. Ты что хочешь, брат? Домой к маме. Я хочу Pimps. Ладно. Подаем. Реально сгорел? Да я, у тебя лоб вообще нету. Завтра мне хана, короче. Ты какой взяла? Я взяла клубничный тоже. А что там еще есть? Я не знаю. Я Вот это написано, буду. вот, Дашь? что Вот, там конечно, трубочку, реально. Я, кстати, первый раз его попробовал, и без всяких вообще, это очень вкусная, интересная тема. От души, в смысле, без Да. всяких. Ну, Да, не без того, без- что да, реально да. там А можно декорация было, или ну что-то ладно. такое, просто реально. Да. Кто не пробовал, обязательно попробуйте. Короче, мы катались, а ну давай. Машина ограничивает мощность 6000 оборотов, больше не дает крутить. С чем связано, непонятно, но вроде как. На этой машине поменяли банку недавно. И вот после этого начала появляться какая-то ошибка. Выхлоп называется Rift. Вроде как чисто поршевская тема. Сейчас подсвечу. Такая банка, как на мотоцикле. А пипец, все закрыто. Офигеть. У нее все днище ровное. Ну, в смысле, выхлопа не видно даже. Трубы всей. Зашито. Да. Типа аэродинамика. Это же прошаки все славились. Поршевская Плоским тема чисто, дном. да? Еще со старых тачек. Прикольно. Еще с 356-го. Он снизу как ванна плоский. Да. Еще направляющие жабры. Ну, все закрыто, прикольно. Не знал. Шим-фото. Ну как тебе вообще? А я кайфую. Вот пару слов. Вот, да, пару слов. Да она идеальная, братан. Вот
Ну, типа, ты смотришь на нее бесконечно и понимаешь, что здесь каждый элементик, он вот там, где надо. Супер баланс, да? Был супер баланс. Мечта. Ну Пока не будет, досягаем. будет. Если искренне хотеть, будет. Я проверял. Да? Да, вот он. Наш пудель. Ладно, ну тебе как тачка? Я чисто во двор как будто к пацанам приехал. Я в шоке просто, если честно. Как будто бы что-то недосягаемое, блядь. И одновременно вот, можно посидеть, Блин, ну, мне поездить. кажется, это вполне досягаемое. Вот какие-то 918, там вот то космос. А это как будто на грани, понял? Когда-то она у нас стоила на рубли 16 миллионов. Сейчас я даже не знаю, я какой в у нее рублях. Я вчера рынок сидел в на России. Porsche Ну ладно, дороже. здесь она сколько стоит? 800 дирхам, 20, да? 20 миллионов сейчас, самая дешевая. 800 дирхам это 20 миллионов? 835 тысяч. 835 тысяч дирхам это низ рынка здесь у GT3. У GT3 RS низ рынка 1,5. Да. Это вообще, вот это космос. Конечно, Не, вот возможно. смотри, здесь, во-первых, это тачки супер дефицитные, и на вторичке они стоят дороже, чем прийти заказать. Но прийти заказать шансов нет, потому Нужен что вот он. Это, очередь братан, это просто Rolex. космос. Это в натуре роликсы. А если в целом заказать, подождать пару лет, да, когда ее снимут с производства, скажут, извините, мы не успели. Вот возьмите новый. Не, пацаны, это топ. Те, кто не шарят в паршах или как-то их недооценивают, это вопрос времени, я вам клянусь. Либо вы уже к этому пришли, либо вы по-любому к этому придете. Многие люди, у которых есть возможность купить Porsche, в частности 911, они боятся его покупать, потому что думают, что, лучше уже ничего не будет. Это настолько предел совершенства, что страшно его купить и больше ни на чем не поездить. Но это, конечно, мысли супер каких-то там богатых людей. Мы более приземленные пацаны, мыслим уличным мышлением, дворовым. И многие, я когда его снимал, выставлял в сторис, говорили мне, в чем смысл вообще GT3, когда есть Turbo S? Он же мощнее, он быстрее, он полноприводный. Блин, вот Turbo S это вообще вот как будто душа прям не лежит к нему. Да, Turbo S крутая тачка, вообще базару нет. Но GT3 это что-то такое вот трушное, не знаю, то, что вот оно гоночное. Понятно, что, все мы там, то, что у нас эмки, мы там стремимся собрать тачку на подвеске, там, понятно, что мы, вероятность, что выйдем на трек, на какой-то профессиональный, очень маленькая, но мы все равно кайфуем от управления, даже по улице, даже по тому асфальту, который у нас дома. Хоть как-то кайфуем и получаем удовольствие от управления таких тачек. Turbo S тоже круто управляется, но, пацаны, вот эта машина в топ-10 самых быстрых машин на Нюрбургринге. Чтобы вы понимали, в топ-10 есть такие же машины, только Monte Racing, которые более мощные. То есть, по факту, в этой десятке много 992. В том числе и 992 GT3 RS, который, по-моему, на 4-м месте. Просто представьте, Turbo S там нет. То есть, GT3 RS, он быстрее, чем Aventador SVJ. Хотя у Aventador там почти, не в 2 раза, там по 700, по-моему, в нем сил, а в этой машине 500. В GT3 RS столько же сил. Porsche сделал что-то уникальное, что машина с 5-хаткой сил по факту плюс-минус как М2. За счет аэродинамики, за счет какого-то волшебства развесовки едет так же, как машины по 800 сил. Это в голове не укладывается. Но круто, блин, я не могу, честно. Меня все время на лирику пробивает, на вот эту сопливость, что, слава богу, мы живем в этом мире, в это время, когда есть вот такие машины. Но у меня других мыслей просто нет, пацаны, сорян. Я в восторге, что можно прикоснуться, и круто, что актуальный Porsche 992 атмосферный, не то что без гибридов, еще и без турбин, с настоящим гоночным мотором с 9000 отсечкой. Не просто так на этих моторах ездят все гоночные машины, которые мы снимали в прошлом эпизоде.
Ну что, этот эпизод вот так по-домашнему. У нас распаковка. Наших покупок. Братишка, Холодильник хотел закинуть? Да, ну ладно, давай, нормальный покажем. Давай. Давай. Тут пришла доставка. Давай. Ну, открывай. Hello, передай сюда камеру. Ты будешь снимать? Ну, конечно. Держи. Это новый уровень, пацаны. Новая история. Не какая-то тачка там, понял? А то, благодаря которому я могу себя показывать. Благодаря чему я могу реализовываться. Соня. Если бы не камеры и не мой подход, Да. меня бы сейчас никто не смотрел, брат. Запечатанная, братва. У нас что? У нас начинается летний сезон, брат. Да. В том году я снял за лето по факту один ролик. Да. Это 100-й эпизод. Для меня это был очень важный видос. И я прям хотел его сделать один большой, важный, ценный ролик. Понял? Да. Этим летом, этим сезоном я хочу не ограничиваться одним роликом, а хочу делать... Братан, мы как будто, знаешь, что снимаем? Чё? Что-то типа, как будто ты сейчас готовить будешь. Я решил подготовиться к сезону. Давай. Я давно мечтал выйти на новый уровень в плане камеры. Моя камера просто лучше, но мне немного не хватает как будто стабилизации, что мне очень сильно режет глаз. Ну, короче, это личные мои моменты. Делюсь эмоциями, пацаны. В смысле, у меня уже был шанс ее купить, но чуть-чуть меня подставили. Смотри, я мог купить уже и фотик, но чуть-чуть за... Ну, короче. какая Давай, разница? брат, анпекинг, Главное, что это братан, получилось. анбоксинг. Я надеюсь, оно новое. О, я в предвкушении. Уже прям кайф ехать домой, снимать новый эпизод. Зарядочка. Соня, свяжитесь с Виталиком. Порядочный провод, но у меня такой есть. Ну, как бы, лишний никогда не будет. По-любому, большинство ребят, кто меня сейчас смотрит, у них нету еще камеры, и они только хотят начать. Вообще не зацикливайтесь на том, чтобы стремиться к какой-то дорогой камере. Снимайте вот на то, что у вас есть. Вот прям iPhone Да, достал, 15 Pro Max, который 200 тысяч 13, стоит. брат. Ладно, прошу прощения. Неважно, абсолютно неважно. Даже в 6s iPhone пробуйте делать топ из того, что у вас есть. И со временем вы дойдете до этого. Потому что, блин, это по факту у меня была A6000, A6300, A7C и теперь это FX3. Запомните, ребята, стреляет не ружье, а стрелок. У нее Итак- в комплекте есть такая ручка а-ля Монтера. рекордер, к которому можно подключить микрофон, понял? Но я не думаю, что я буду этим пользоваться, потому что у меня свой микрофон. Да, и лучше бы ты думал о том, понял ли я. Я не понял, что это такое. Ну что, видимо, вот она, тушечка. Вот она. Без Распаковывай, объектива. братишка. Объектив я свой. Распаковка, бля. Уф. Вот она. Блин, ну красота. прикольная она, конечно. Давай поближе. Она боец, братик, она реальный боец. Блин, ну, Это конечно, она М5 красивая. CS. Почему М5, а не М2? Например, М2 CS Racing. Или CS, блядь, как Ну, правильно. брат, чтоб не думали, что я прям больной по М2, понял? Конечно, блядь. Ты не больной, ты просто отбитый нахуй, блядь. Full-frame, Ну открой, покажи там. Cinema Line, FX3. Видик там, что есть. Так она выключенная, наверное же. А как, у меня объектива нет, что я тебе тут покажу? А у нее аккумулятор не вставлен по-любому. Если бы он был вставлен, он был... Порядочная Нету. камера, никто и даже не вставлял. О, нифига, смотри. Дубайская розетка и европейка. Вот видите, смотрите, вот на ней прям написано, вот написано «Дубайская розетка». А на это написано «Европейка». А, Даже это, видите, по-моему, блин, даже не европейка, в Европе же другие. это адыгейка, брат. Адыгейка, Не, точно. адыгейка нет. Адыгейцы, я прошу прощения. Ну и аккумулятор. Аккумулятор. Он всего один? Да, но у меня есть еще два. Тогда такие же, как и в моей сейчас камере. Базарчик. Ну все. Аккумулятор вставляем, и начинается новая история. Новый сезон летний. Ну а что касаемо моей Sony Alpha 7C, пока что она остается со мной, как дополнительная камера. Мне жалко ее продавать, честно. Но если я пойму, что я не пользуюсь ей, что вот мне одной камеры хватает и в ней нет необходимости, я ее либо продам, либо отдам брату младшему, чтобы он учился снимать. Эта камера со мной с 1 февраля 2021 года. Пимс, То есть больше 3 лет я на нее проснимал, я в восторге, честно. Единственное, вот что мне как будто не хватало стабилизации. Надеюсь, картинка... Давайте не забывать, что именно эта камера принесла возможность получить кнопку пока что, братан, Серебряную. серебряную. Вот, а скоро будет, братан, Да. золотая. Надо поработать. Настрой боевой, пацаны. Всем спасибо, кто поддерживает.
Так что что, погнали.